Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Funstars Games, и сегодня новое обучение битбоксу на звук по названию Swiss Herzl. Полное название звуковое этого я не знаю, поэтому использую всем известное название его. Что ж, приступим к обучению этому звуку. Для этого вам понадобится буква Ш, либо буква Щ. Так как из этих букв, я заметил, вытекает этот свист. Потому что вот вы произносите Ш. Вот видите, уже при произношении буквы Ш у вас получается этот свист. Либо же Ща. Вам надо поймать эту золотую середину, знаете, между буквой Ш либо Ща и этим свистом. А еще можно сделать вот так, прислонить кончик языка к небу и оставить там небольшую ямочку. Вот ваш язык, да? Вот он, вот так вот покажу. И вот такую ямочку оставляете и прислоняете его к высшему небу. И выдыхаете через эту щелочку. Вот так вот. Этот звук можно использовать во всяких битах, в разных, типа. И так далее. Это, в принципе, самое легкое обучение этому звуку. Дальше, что вам надо сделать, когда вы уже поймали этот свист, типа. Вам надо закрывать рот, когда идет этот свист. Вы в смысле, типа, закрой рот, мразь. Не так. Надо закрывать рот, когда идет этот свист. И оставлять щелочку вот тут. Вот так вот как-то. Что, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр данного обучения. Если что не ясно, пишите в комментарии, либо заходите в Discord, пингуйте меня, я вам объясню. Все, дорогие друзья, спасибо всем за просмотр. До встречи в следующем обучении. Давно видео не записал просто. Извиняюсь, кстати, за это. Все. Всем до встречи Всем до встречи в следующем обучении. Всем пока.